Здравствуйте! В эфире информационная программа «Настоящее время. Азия». В пражской студии я, Динара Аргин. Сегодня в выпуске. В казахстанском Актобе обстрелян детский лагерь. Это уже 4-я вооруженная атака в этом городе за неделю. Президент Назарбаев впервые с воскресенья появился в телевизоре и сразу же предложил вернуть смертную казнь. Взявший в руки оружие и убивший человека должен быть приговорен к смертной казни. Непарный танец. Поехали все те, кто стоят сбоку, с краю. В Бишкеке сторонники исламской морали попытались сорвать массовое исполнение латиноамериканских танцев у здания филармонии. Танец бачата они посчитали развратным. Человек просто хотел перед преддверием Рамазана, хотел сказать, чтобы девушкам, женщинам это не совсем подходит нашим нравственным обычаям. Авиабомбы опять уничтожили госпиталь в сирийском Алеппо. Очевидцы говорят о 23 погибших. Под завалами еще десятки человек. Кто бомбил, пока неизвестно. Жители Литвы перепутали учения НАТО с началом войны. Теперь их успокаивают. Тем временем в Литву переброшены 10 тысяч солдат и десятки единиц боевой техники. Чем больше мы научимся согласовывать действия, понимать друг друга, тем лучше мы будем подготовлены отразить любую агрессию. Как уменьшить выплаты по кредиту 165 раз? Челябинская пенсионерка выиграла суд у банкира-вымогателей. Теперь грабительское микрокредитование могут запретить. Это и есть долговая яма, которая, как говорится, из нее не вылезть. Очередное происшествие с самолетом египетских авиалиний. На этот раз в небе над Узбекистаном. Аэробус А320 Египет Airlines запросил экстренную посадку в аэропорту Ташкента в связи с поступившей угрозой о бомбе на борту. Самолет совершал рейс из Каира в Пекин. Когда он оказался в воздушном пространстве Узбекистана, поступило сообщение о минировании лайнера. Самолет совершил вынужденную посадку в ташкентском аэропорту, где его отбуксировали на безопасное расстояние от терминалов. Экипаж и пассажиры были экстренно эвакуированы. Узбекские спецслужбы на протяжении многих часов тщательно проверяли самолет, но бомбы не обнаружили. Напомним, что незадолго до крушения египетского авиалайнера в Средиземном море тоже поступали анонимные сигналы о заложенной бомбе. Лайнер также обыскивали в аэропортах разных стран, но вплоть до его крушения ничего так найдено и не было. Президент Казахстана Нурсултан Назарбаев спустя 4 дня после кровавых террористических атак в Актобе появился в эфире казахстанских телеканалов и сразу же сделал несколько громких заявлений. Глава республики объявил в стране 9 июня национальный траур по погибшим во время вооруженных атак и предложил вернуть смертную казнь для террористов, мораторий на которую действует в Казахстане с 2003 года. Назарбаев выступил на 2 языках – казахском и русском. Причем в русской версии предложение о смертной казни отсутствовало. Взявший в руки оружие и убивший человека должен быть приговорен к смертной казни. Следствие ведется под личным контролем генерального прокурора страны. Все преступники будут привлечены к ответственности по всей строгости закона. Тем временем в Актобе был обстрелян детский пионерский лагерь. Об этом президенту Назарбаеву на личной встрече сообщил глава Комитета национальной безопасности республики Владимир Жумаканов. Он рассказал, что неизвестные напали на детский лагерь и обстреляли его охрану из гладкоствольного оружия. Также из рассказа главы КНБ следует, что террористов и их сообщников было как минимум 50 человек, а не 27, как сообщалось ранее. Нами ликвидировано 13, ранено 14. Отказались на стадии подготовки 20 участников, которые все установлены и допрошены. В настоящее время разыскивается 6 человек. Двигаются они 2 группами и один отдельно от них. Нам известно, что они находятся сейчас в Актюбинске. Сегодня утром в 8:06 по актюбинскому времени из автомашины «Лада», 15-я модель белого цвета, обстреляли охрану пионерского лагеря из гладкоствольного ружья. Мы знаем, что они там. Да, мы знаем, пофамильно известно. Пофамильно известно. Народ предупрежден. Надо до единого всех задержать. При сопротивлении вооруженным уничтожать. Все должны быть наказаны самым строгим образом. Ни одного не должно остаться не пойманным.
Видео встречи главы госбезопасности с президентом было опубликовано на официальной странице пресс-службы казахстанского главы государства в Фейсбуке. Однако эту информацию тут же начали опровергать в МВД. В итоге видео встречи по телевидению не показали, а сообщения о нападении на лагерь были удалены из всех официальных источников информации. И к этому моменту остается непонятным, кто дезинформировал президента Казахстана, начальник главной казахской спецслужбы или руководители Министерства внутренних дел. Между тем, оказывается, что и казахстанская полиция, и спецслужбы были задолго осведомлены о возможных терактах в республике. Известный политолог Досым Сатпаев утверждает, что в его книге о терроризме в Казахстане он писал об активности исламистов в Актобе. Эту книгу Сатпаев рассылал в силовые ведомства с просьбой обратить на нее внимание, но все осталось без ответа. Вот и сейчас, по мнению Досыма Сатпаева, спецслужбы Казахстана выясняют между собой отношения, вместо того, чтобы ловить террористов. Это традиционная болезнь бюрократического аппарата Казахстана. Постоянная межведомственная конкуренция. Постоянная попытка подставить кого-то, отодвинуть. Постоянно перевести стрелки на них. Вот как они плохо работают, а то как мы. И вот это мешает госаппарату эффективно работать во всех сферах. Не только в сфере обеспечения безопасности, в реализации экономической политики, социальной, информационной. Везде. Одна рука не знает, что делает другая. В Актобе начали хоронить погибших во время террористических атак. Это двое прохожих, оказавшихся рядом с оружейным магазином в момент нападения, и продавец оружейного магазина, ставшего первой жертвой атак. Возле домов, в которых жили погибшие, дежурят сотрудники полиции. Туда потоком идут жители Актобе, чтобы отдать дань памяти и возложить цветы. В самом оружейном магазине прошла гражданская панихида по погибшему продавцу Андрею Максименко. По последним данным МВД, жертвами террористов стали 7 человек. В Бишкеке разгорается публичный скандал между поклонниками строгой исламской морали и любителями латиноамериканских танцев. Флешмоб, во время которого его участники исполняли популярный танец бачата, был неожиданно атакован исламскими активистами. Они посчитали этот танец развратным. Несколько молодых людей попытались остановить танцующих. Традиционный бишкекский флешмоб у здания городской филармонии оказался под угрозой срыва. С теми, кто нападал на танцующих, встретилась наш корреспондент Джибек Бегалиева. Танцующих бачату молодые люди сначала просто снимали на видео. Потом в кадре появился один из авторов ролика и попытался объяснить, почему кыргызским девушкам не стоит танцевать латиноамериканские танцы. Сегодня мы видим примеры, как по ихнему, по мнению светских исламофобов, по мнению светских исламофобов, кыргызские женщины ведут себя вполне нормально. Во второй части видео мужчины приступают уже к активным действиям. Один из них начинает прямо перед филармонией совершать намаз. Непарный танец. Поехали. Все те, кто стоят сбоку, с краю, все те, кто стесняются. Пойдемте, добавляемся. Мы сейчас выучим с вами один отличный танец. Видео моментально расширили сотни пользователей. Кто-то удивлялся откровенности танцев, кто-то поведению авторов видео. Вам кто-то мешает молиться и отправлять ваши обряды? Лезет в мечети, тыча камерой в молящихся? Перебивает муллу, диктуя свои правила? Запрещает молиться на площади в праздники? Сдергивает хиджабы с ваших женщин? В следующий раз вы придете на такое мероприятие с камнями или сразу с бомбой? Что-то там про конституционные права и свободы еще говорит. Никто не приходит на пятничный намаз показать хорошие движения. А он тут решил поучить нравственности. Не нравится — не приходи, но мешать не имеешь права. Пристыдить участников флешмоба в тот день пытался Азамат Аманов. Его специально из дома позвали друзья. И человек просто хотел перед преддверием Рамазана, так как танец бачата, откровенные танцы, это с эротическими элементами присутствующим, да, хотел сказать, чтобы девушкам, женщинам присутствующим, что это не совсем подходит нашим нравственным обычным традициям, чтобы в центре столицы при всех, то есть показывать такие движения. Портить праздник танцующим, по словам Азата, он не собирался, но снять видео бишкекчанин решил из-за того, что всю последнюю неделю в социальных сетях обсуждали фотографии участниц конференции в Аше. На них все женщины одеты в паранджу. Несколько крупных проповедников встали на сторону молодого человека. Один из них – религиозный деятель Зубек Адичотонов. Неделю назад некоторые СМИ раскритиковали фотографии, где изображены женщины в платках. Что здесь плохого? Почему им нельзя ходить с покрытыми головами? А бачату танцевать можно? Мы должны это пресекать. Это правило.
Если мы не хотим, чтобы этим заразились наши дети, мы должны останавливать их. Наш пророк сказал, что нужно либо останавливать руками или словами, либо жалеть их внутри себя. Споры двух сторон в сетях все еще не утихли. Дискуссия продолжается теперь уже на другую тему. Профильный комитет парламента отклонил законопроект о продлении перерыва на пятничный намаз. В ответ бывший муфти Кыргызстана объявил депутатов, проголосовавших против нормы, врагами ислама. Дюбек Бегалиева, Азат Интумаков. Настоящее время. Бишкек, Кыргызстан. Далее в программе. Авиабомбы опять уничтожили госпиталь в сирийском Алеппо. Очевидцы говорят о 23 погибших. Под завалами еще десятки человек. Кто бомбил, пока неизвестно. Жители Литвы перепутали учения НАТО с началом войны. Теперь их успокаивают. Тем временем в Литву переброшены 10 тысяч солдат и десятки единиц боевой техники. Чем больше мы научимся согласовывать действия, понимать друг друга, тем лучше мы будем подготовлены отразить любую агрессию. Как уменьшить выплаты по кредиту 165 раз? Челябинская пенсионерка выиграла суд у банкира-вымогателей. Теперь грабительское микрокредитование могут запретить. Это и есть долговая яма, которую, как говорится, из нее не вылезть. Сирийские правительственные войска при поддержке российской авиации практически вошли в пригороды сирийской столицы так называемого исламского государства Ракка. Они находятся всего в 25 километрах от центра города, который был захвачен террористами 2 года назад. Исламисты ожесточенно сопротивляются. Сейчас передовые подразделения сирийской армии вплотную подошли к стратегическому военному аэродрому и плотине на реке Ефрат, внутри которой, как предполагается, террористы удерживают наиболее ценных заложников. Там же могут находиться секретные лаборатории джихадистов, где они производят боевые отравляющие вещества. При возможном взрыве этой плотины будут затоплены несколько густонаселенных районов Сирии и Ирака. Город Ракка является оплотом террористического халифата на территории Сирии. В нем сосредоточены его основные военные силы, и если Ракка падет, ИГИЛу останется существовать совсем недолго. США, так же как и российские ВВС, не переставая наносят авиаудары по позициям боевиков ИГИЛ в Ракке и иракских городах Мосул и Фаллуджа. Сегодня на авианосец Гарри Труман были допущены журналисты. И, как вы видите на отснятых ими кадрах, самолеты взлетают с палубы авианосца буквально каждые 5 минут. Тем временем в сирийском Алеппо неопознанные самолеты в очередной раз уничтожили больницу на территории, подконтрольной повстанцам. BBC сообщает о 17 погибших, а агентство «Франс Пресс» как минимум о 23. Под завалами еще остаются десятки людей, и, возможно, цифра погибших увеличится. Вы видите кадры, которые распространяет агентство «Франс Пресс». Добровольцы и спасательные службы пытаются найти под завалами живых людей, но в основном извлекают лишь тела погибших. Накануне после ночного авиаудара по одному из жилых домов в Алеппо спасателям удалось вытащить живым человека, на которого обрушилась многотонная бетонная плита перекрытия. Как утверждают врачи, он серьезно не пострадал. Жители Литвы приняли крупномасштабные учения НАТО, проходящие во всех балтийских странах и Польше, за подготовку к войне. Сейчас власти успокаивают местных жителей, объясняя им, что это не война, а всего лишь ее репетиция. На сегодняшний день в Литву переброшены 10 тысяч солдат из 13 стран. С солдатами НАТО прибыла и тяжелая военная техника. Воздухом, по железной дороге, морю и суше. Группировка в 10 тысяч солдат с несколькими сотнями танков, бронетранспортеров, пушек и артиллерийских орудий должна в кратчайшие сроки занять позиции по линии всех 3 стран Балтии и Польши. Это основная цель учений «Удар Сабри-2016». В случае кризисной ситуации максимально быстро создать щит на восточной границе Североатлантического альянса. Местных жителей заранее просят не паниковать при виде такого количества техники на дорогах Литвы, Латвии и Эстонии. Планируем тренироваться не только на полигонах, но и за их пределами, то есть на территориях жилых поселков. По случаю в Литву прибыл и командующий сухопутными силами США в Европе генерал-лейтенант Фредерик Бенджамин Ходжес III. В президентском дворце его командорским крестом ордена за заслуги перед Литвой наградила президент Литвы Дарья Грибаускайте. Именно американский генерал 2 года назад быстрее всех отреагировал на конфликт в Украине и первым заговорил о наращивании сил НАТО в Восточной Европе. Сегодня солдаты США в Литве уже не фантастика. Чем больше мы научимся согласовывать действия,
понимать друг друга, тем лучше мы будем подготовлены отразить любую агрессию. От кого отражать агрессию, американские военные дипломатично умалчивают. Прямо показывают на Россию, кажется, только литовские политики, которые на саммите НАТО в Варшаве через месяц будут вместе с другими лидерами Восточной Европы просить конкретный план по защите стран Балтии конкретными воинскими подразделениями, которые желательно должны быть дислоцированы в самой Прибалтике. Очевидно, заранее рассчитывая на положительное решение, литовские военные уже оттачивают взаимодействие с коллегами по альянсу. Эти учения особенные из-за того, что у нас есть возможность тренироваться вместе со своими союзниками. В первую очередь это солдаты из США, Германии, Дании, Люксембурга, Франции и Польши. Это очень важно, понимать друг друга, для того, чтобы во время реальной ситуации мы могли действовать должным образом и сделать то, что должны. Прибывающая техника и личный состав в эти дни задействованы не только в непосредственно самих учениях, но и активном общении с жителями. Технику выставляют на площадях различных городков страны, а военные не скрывают важность учений не только в координации и слаженности действий, но и в информационном посыле, и население успокоить, и отправить сигнал в восточном направлении, что армия здесь есть, и она боеспособна. Денис Тарасенко, «Настоящее время», Вильнюс, Литва. В Челябинске пенсионерке удалось снизить процент по своему кредиту в 165 раз. Этот займ ее уговорили взять мошенники из банка микрокредитов. Это беспрецедентный случай. Адвокат пожилой женщины уверен, что от кабальных кредитов россиян может спасти только запрет на грабительские ставки. Подробности у Екатерины Пономаревой. Теперь о ставке 3305% годовых. Данная ставка была рассчитана в соответствии с законом 353 ФЗ. Это директор микрофинансовой конторы, что дает небольшие займы людям под большой процент, без справок и залогов. В суд он принес кипу бумаг, чтобы доказать, с пенсионерки Анны Кершевой он имеет право требовать 3305 штрафных процентов по долгу. Закон его не ограничивает, а женщина подписала бумаги сама и была в здравом уме. Ничего личного, только бизнес. Ответчик подписал, что в двух местах, что согласен с общими условиями договора. Пенсионерка брала у него пару лет назад 5000 рублей, чтобы съездить поездом к больным родителям в другой город. Кредит в банке не взять, занять не у кого, а здесь нужен-то только паспорт. Потом старики умерли, похороны стоили дорого, из пенсии в 12 000 рублей Анна Алексеевна не смогла выкроить на очередной взнос. Пара просрочек, и в силу вступили штрафные кабальные санкции по договору. Войти в ее положение кредиторы отказались и стали тянуть деньги. В договоре за 2 месяца 2 копейки погашения самого тела, а остальное идет в проценты. То есть это можно всю жизнь выплачивать? А это и есть долговая яма, которая, как говорится, из нее не вылезти. Мы встречаемся с ней уже после суда, который принял решение в пользу заемщика. Проценты пенсионерки снизили в 165 раз. Анна Алексеевна выдохнула и рассчитала. До конца года остаток легко погасит. Теперь планирует пройти юридические курсы, чтобы помогать таким же, как она. Тем более, что в кризис деньги до зарплаты россияне официально стали брать чаще. В принципе, здесь можно сказать, что вот весь этот ящик, весь этот связан с коллекторами. Здесь есть часть дел, которые связаны с банкротством, но в реальности в банкротство идут 70% из тех, кто имеют долги именно перед микрофинансовыми компаниями, потому что они как раз просто не понимают, как решить вопрос иначе. Вячеслав Курилин, адвокат Анны Кершевой, говорит, этой полки в его кабинете не было бы, если бы государство озаботилось о сохранности кошельков россиян и микрофинансовые конторы запретило. Он и законопроект такой уже написал. Контролировать их все равно не получается. Центробанк, по официальным данным, за минувший год проверил лишь 2% из них, а остальные выходят сами себе хозяева и диктуют заемщикам любые условия. Один из аргументов — это как раз люди сами берут займы. Я всегда говорю, что наркотики-то люди тоже сами принимают. В игровые автоматы люди сами играют. И здесь роль государства социальная в том, чтобы не допустить этих вариантов. В кризис, говорит, к нему стали чаще обращаться. И с деньгами, и с финансовой грамотностью в глубинке проблемы. Челябинский парламент его проект о полном запрете микрозаймов для россиян единогласно принял. Теперь очередь за Госдумой. Екатерина Пономарева, Илья Новиков. Для настоящего времени. Потомки африканцев, проживающих в Бишкеке, считают себя кыргызами. В основном их родители – это выходцы из стран Африки, которые в годы советской власти по разным причинам оказались в Средней Азии. Кто-то работал, кто-то учился. Между тем, их дети не собираются покидать родной Кыргызстан и свое будущее связывают только с ним. Рассказывает Шавкат Тургаев.
Каждый день мулатку Сату Канде спрашивают о ее национальности, откуда она родом. Ее это не обижает, наоборот, сенегальские корни и яркая внешность – предмет ее гордости. Получилось так, что мой папа приехал с Сенегала учиться сюда. В студенческие годы он поступил в политехнический университет и остался здесь. То есть они познакомились с моей мамой тогда, когда он снимал дом у родителей моей мамы. Они познакомились, и вот так вот все произошло. То есть мы поженились, родилась я. Работает Сата в салоне красоты, иногда подрабатывает фотомоделью. Для нее это скорее хобби. Родственников в Сенегале у девушки практически не осталось, но побывать там очень хочет. И Кыргызстан ни на какую другую страну менять не собирается. Я много куда ездила уже, побывала много где, но здесь мне нравится, здесь все свое родное, здесь все родные, поэтому, родина все равно моя Кыргызстан, Бишкек. За этими воротами находится военный институт Кыргызстана. Вход на территорию и съемка здесь запрещены. В советское время здесь располагалось знаменитое Фрунзенское авиационное военное училище. Здесь готовили профессиональных летчиков, причем не только из СССР. Сюда приглашали совершенствовать мастерство студентов из Ближнего Востока, африканских и многих других стран. Здесь учились пилотировать и многие известные политики. Экс-президент Сирии Хафез Асад и даже свергнутый президент Египта Хосни Мубарак. Так же, как и египетский лидер, получить ключи от неба из далекого Конго приехал во Фрунзе и отец прославленного кыргызского бойца Алена Афоя. Мой отец, наверное, как и многие другие иностранцы в тот момент из Африки, конкретно сказать, из Африки, ни для кого не секрет, что Африка всю жизнь воюет. То есть он был студентом в военном училище Фрунзе-Рас. Да, летное военное училище Фрунзе-Рас. Он сюда прилетел получать какие-то навыки на истребителе. И я так получился. За годы своей профессиональной карьеры в кикбоксинге Ален стал гордостью Кыргызстана. Он чемпион Евразии и мира. Благодаря упорству получил прозвище «Черный кыргыз». Но неполиткорректный псевдоним конголезца никогда не смущал. Не так давно он повесил перчатки на гвоздь, а свои умения решил передать будущим чемпионам. Кто срежет углы, что? Совершенно верно. В свободное от работы время Ален постигает другие профессии. То, что я от жизни хочу, я получаю. Но, как всем известно, всегда охота больше. Я стремлюсь к этому, развиваться всесторонне. Делаем какие-то спортивные проекты телевизионные. Наверное, вот уже скоро выпустим наконец-то его телевизионную версию. Увидите, оцените, покритикуете. Еще одна история афрокыргызов не так давно завершилась на мажорной ноте. Бишкекчанка Зарина Абдыкаева наконец-то встретилась со своим сыном, гражданином Мозамбика Сальвадором Айросом, впервые за 25 лет. Отец Сальвадора после учебы во Фрунзе забрал с собой маленького сына в Африку, но так и не вернулся. Да и Зарина ехать в далекую страну одна побоялась. Связь оборвалась, но теперь семья воссоединилась. Перебираться в Кыргызстан Сальвадор пока не решился, но пообещал чаще навещать свою маму. Шавкат Тургаев, Азат Антымаков. Настоящее время. Бишкек, Кыргызстан. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и смотрите на сайте KarenTime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.